и жить помогает. Она как друг нас зовет и ведет. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда нигде не пропадет. Ну, замечательная песня. Давайте еще. Давай попей, все. Только я тебя не вижу, ты за стул спрятался, Лёш. Вообще пока выслушаем чай. Не, спой теперь, что ты в школе спели, что в школе пели, что давай. Что последнюю пели? Попка. Ну, какую песню, давай вместе поем. Ну, ты скажи, я все песни знаю. Вот это... Чего? Нет, некоторые минуты уплывают даль. Встречи с ними ты уже не жди. И, конечно, прошлого немного жаль. Жить, конечно, впереди. Скатертью дальний путь делится и упирается прямо в небосклон. Каждому лучше верится. Катится голубой вагон. Может, мы обидели кого-то зря. Лёш, когда закроет этот лист, к новым приключениям спешим, друзья, и прибавь... А ты как мужчина пой! Кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадёт. И упирается прямо в небосклон. Каждому лучше верится, катится голубой вагон бежит, качается, скорый поезд набирает ход. Ах, как жаль, что этот день кончается, лучше рано носу целый год. День рождения. Катертью дальний путь стелится. И упирается прямо в небосклон. Каждому лучше верится. Катится голубой вагон. Вот даже ночью я просыпаюсь, вот не могу заснуть и все. Прям хоть треснет, а все болит. Начинаю перебирать, какие песни веселые. Нас песни цель ясней видна. Не легче спорится работа, ведь песня людям так нужна, ах, так нужна. Как птицам крылья для полета. Это всегда. Вообще мы этим пренебрегаем. Потому что надо знать какие-то вот такие песни, которые... Ну, энтузиазм. Ну, все пока. Вот, кстати... Старые песни, вот там такие интересные, какие вот, например, «Украсит вешним цветом стены древнего Кремля, просыпается с рассветом вся советская земля».